персики. Теперь начала нажми лайк, кустик. Подпишись на канал. А сегодня я с своей лучшей подругой. Одноклассницей. Ну и с одноклассницей. Всем привет! С вами Анечка Вейп. Подписывайся на мой канал, там реально крутые видео, там куча влогов. Поехали! Мы сейчас будем вызывать Баку. Баку. Кстати, посмотрите первую часть. Стоп! Да, мы сейчас можем пойти за пацанами, а можем просто пойти в школу. Пойдем за пацанами. Давайте здесь постоим. Давайте здесь. За пацанами. Давайте вызовем еще раз. Вот. А, все, стоим тут, их сейчас позовут, и вон они. Давайте туда расскажем. Вы зайдите на первую часть, посмотрите, мы там увидели вроде сущности, что-то такое. И если вы сейчас увидите что-нибудь, пишите в комментариях и пишите на каком моменте. Да, вот сейчас я покручу, и вы посмотрите. Везде там мы сейчас пойдем до школы. Не знаю, около школы не может быть, потому что мы вызывали его там, в глубине леса, там, еще подальше. Сюда дойдем чуть-чуть. Пока там пацанов зовут, пока пацаны дойдут. Вот, ребят, смотрите, Вон вот. там, в глубине мы вызывали очень далеко. Там еще дальше мы вызывали. В лесу, ближе к лесу. Вот. Кстати, Сингери, Сингерский лес. Вот он, оператор наш. Кошка. Это обычная кошка. Мы вчера с Юлей прятались, в общем, мы в сарае реально кошку дохлую нашли. Кого? Кошку дохлую. Около 5 мы нашли дохлую кошку в сарае. Смотрите, какие красивые. А сказала, не буду гулять. Кроссовки у Ани. Покажись. Очень крутые. Правда, мокрые все, мокрые все. Что там? Мне показалось, там что-то белое. Мне тоже показалось, это стол показался, я думала, что... Наш ужасный, мой ужасный враг. Дай. На самокате догоняем. Вон он там впереди на самокате едет. Кофтой прикрылся. Бентли. Ребят, хочу напомнить, мне никогда не нравится бездомных кошек и собак. Какая хорошая кошка, но я тебе говорить не буду. Дэнс, дэнс. Это что мой канал. Ну дай потанцевать немножко. Кстати, она поклонница Лиди. LED самый лучший, и Any Magic самый лучший. А еще Диана Ди. Подписывайтесь на 3 канала. Они самые лучшие. печеньки тоже не забудьте. На лунные печеньки не забудьте обязательно. И на... Не забудьте обязательно А то подписаться Баку на вас лунные съест. печеньки. Да, Баку. Пожирайте снов, не будете спать никогда. Пока не подпишитесь, если честно. Давайте. У вас есть 3 секунды подписаться на ее... 5 секунд подписаться на ее канал и нажать колокольчик. 1, 2, 3, 4, 5. Если вы не подписались, вас сожрет Баку, и вы не будете спать. А теперь досматривайте это видео, находите мой канал обязательно. Он такой, обложка с пальмами. И все будет ок. Вас, Давай. да, и вас точно Баку не сожрет. У вас, Ну, у тебя точно не сожрет. Пишите в комментариях, у вас будет 5 минут найти мой канал и подписаться. прям комментарии. Прям, кстати, секундомер начинает. Смотрите, там они копают. Там копают под дорогу. Молодцы! Дай, дядь Вов. Вот он этот мальчик, пацан. Не хочу и не вырублю. Аня, фигнёй стал. На. Детей еще телефон Все, ребята, всем пока. Ждите 3 части на улице. Пока. Пока. Скажи пока. До свидания всем. Поснимай. Я скажу пока. Пока! До свидания. Подпишись! Да.